На фоне тебя я какая-то вредная дрянь. Ну ты либо станешь нормальным, либо отвянь. Начни хотя бы курить. Ну чё ты такой хороший? Хватит опять нудить, что я тебя скоро брошу. Просто раз подмигни одной из моих подружек, я тебе покажу, как сильно ты, сука, нужен. Начни хотя бы курить. Ну чё ты такой хороший? Хватит опять нудить.